Валер, Валер, ты чего плачешь, Валер? Как же мы друг друга понимаем. О, ну это у нас всегда было. Ну ты чего, Валер? Пора уже сделать нормальную семью. Конечно, пора сделать нормальную семью с ребеночком, Именно Валер. это я имел в виду. Ну, видишь как. И вообще, как здорово, что ты отличаешься от всех моих бывших, с которыми я все перепробовала. И втроем, и с азиатками, и эти качели потом. А ты лучше, Валера. А я лучше? Ну, ой, как мне, Валерка, с тобой повезло. А как мне с тобой? На том и порешили. А через 9 месяцев в семье Валеры и Наташи появилась дочка Ира, которую нянчили две очаровательные близняшки-азиатки.